Ну, я сейчас покажу, сколько я добыл с одной солнечной панели с 9 до 4 вечера. С солнечной панели через аккумуляторы 7 февраля. Вот у нас провода идут от солнечной панели. Это для тех, кто первый раз сталкивается. Сейчас покажу поступенчато, как все подключается. Вот сюда включен инвертор, сюда контроллер. Вот сюда я сейчас подключу вот эти провода от солнечной панели, которые идут. Между аккумуляторами параллельно кину крокодилы, так как у меня инвертор не на 24 вольта, а на 12. То есть я сегодня заряжал аккумуляторы, и все, что через них мне удалось пропустить. Было у меня, значит, в работе сегодня заряжалось, в общем, 4 аккумулятора. Через них было подключено, значит, 5 еще вот этот аккумулятор эксплуатировался. Сейчас я его уже зарядил через счетчик. Вот у меня счетчик. Я покажу вообще, сколько за сегодня я добыл электричество в солнечной панели. Вот зарядное устройство, вот удлинитель. Удлинитель подключится непосредственно к счетчику. Вот, счетчик у нас как идет, подключен по вот этой схеме. От него вот идет удлинитель и вилка. Я нашел, где в инверторе у меня фаза, и по вот этой схеме все подключил. Сейчас все запущу гамузом, вы увидите. И показываю для тех, кто первый раз сталкивается. Все равно, если ничего не будет понятно, вот в начале видео я покажу схему, как все это должно выглядеть. Количество проводов уже создает хаос вот на подобном столе. Поэтому я видео так сейчас решил записать, чтобы не было ни у кого путаницы. Вот. И покажу, сколько я за сегодня добыл на счетчике. И буду продолжать заряжать этот аккумулятор от инвертора и запитаю курятник, вентиляцию, лампочки. Итак, поехали. Так, ну что, я все собрал. Выглядит оно все вот так. То есть плюс к плюсу подключил, минус к минусу. Контроллер здесь остался. К нему вот солнечная панель подходит. Заряд идет. Уже вечер, уже скоро вот темно. Сейчас 0,6 ампер. Ну, по факту где-то ампер дает. То есть тут чуть-чуть оно побрехивает. Но когда доходит до заряда, все четко. Как видите, солнца вообще нет. Вот. Полный круг. Так, аж голова закружилась. Заряд идет. Значит, вот счетчик у нас. Счетчик у нас показывает 2 киловатта 310 ватт. Но за сегодня я добыл, грубо говоря, ну, почти 600 ватт. Сегодня было солнце. Было сегодня и 7, и 8 ампер. Выдавала вот такая солнечная панель. 280 ватт она у нас. 10,5 ампер это максимум, и 46 вольт это тоже максимум. Когда 44, когда 46. Ну вот летом оно стабильно 46 вольт дает. Такая панель, если что, стоит от 35 до 50 евро. В принципе, если найти бэушный аккумулятор, подешевле найти такой контроллер. Ну, такой новый аккумулятор 1500-1700 гривен стоит. Вот такой вот от 400 гривен стоит и выше. Там до 1000 гуляют цены. Вот, значит, вот такой инвертор у нас от 1500 до 3500 стоит. В принципе, если очень постараться, очень, прям очень, можно вот контроллер, инвертор, аккумулятор, панель $100 вместиться в эту сумму. Но это с учетом того, что провода вы где-то там, я не знаю, наколдуете. Вот, или они у вас просто есть. Вот такая вот сборочка у меня, значит, удлинитель, который идет от счетчика. Вот видите, да, счетчик. К нему подключен другой удлинитель. От него уже зарядное устройство подключено. На этот аккумулятор идет заряд. И к нему подключен, значит, вентилятор, который вытяжка в курятнике. И, соответственно, освещение. 2 лампочки по 10 ватт. Вот. Весь день у меня эксплуатировалось где-то в час тянет 100 ватт. Минимум. Так, это получается инкубатор, Wi-Fi лампочка 100 ватт и плюс брудер там где-то до 40 ватт. И еще какое-то было освещение там, ну, грубо говоря, тяжело сейчас так сказать. Ну, в общем, как вы видите, с предыдущего ролика получается в районе, ну вот, 600. Я точно не запечатлил, на какой осталось оно стрелки. Вы можете посмотреть на предыдущем ролике и увидите.
и сверите, и поймете, что вот она истина. Сейчас у меня потребляется здесь где-то до, я не знаю, там, 80 ватт. Вот сейчас тут стрелочка должна скоро на двоечку поменяться. Вот-вот. Поэтому надо в живом времени снимать, чтобы не было претензий. Все, еще потребление снизилось. Заряд вот окончен, кинуть заряду. Вот, поэтому даже, может, уже не дождемся. Сейчас потребление идет там 25 ватт в час. Как бы, тут уже особо оно не сыграет. А здесь у нас заряд продолжает идти. Все четенько. Вот. Если я нагрузку от инвертора выключу, то здесь уже повысится. Сейчас повысится здесь заряд. Пошел вверх. Так как нагрузку снял. Потому что зарядка тянет 70 ватт, а лампочка там с вытяжкой тянут 25 ватт. Там еще вторая лампочка. 3 оборудования. Где-то 35 ватт в час потребляется. Не знаю. Такое себе счастье. Как видите, вот тут должно быть 46 вольт, а тут всего 35, поэтому, вечерок. Но, тем не менее, аккумуляторы с такой вот станцией будут у вас всегда заряжены. Я лично очень доволен этой станцией. Сейчас я вам покажу маленький свой курятник. В общем, как там все запитано. Так, я, в общем, включился. Погнали дальше. Вот у нас наш курятник. Вот этим товарищам нужен постоянно свет. Генератор нерентабельно гонять столько времени. Как видите, я там 600 ватт дать потребил, а по факту, чтобы этих ватты на весь день растянуть, генератор, у меня за час литр бензина спалит. Этих 600 ватт. Он мне выдает 3800, как бы 3 киловатта 800 ватт. Но мне же надо на весь день растянуть. На часов 8, я не знаю. Как-то так. И генератор включать это просто невыгодно для того, чтобы тут пару лампочек работал и вентилятор. Там инкубаторы, брудеры. Поэтому сильно вы не сэкономите, но вы будете всегда заряженными аккумуляторами. У вас всегда будет свет. У вас всегда, когда вообще свет выключают по 10 часов, по 4 часа, вы не будете сидеть скучать. У вас будет Wi-Fi, освещение стабильно. Сказать, что экономия, да, экономия будет, но она будет долгая экономия это осуществляться, если это ради окупаемости. Если ради зеленого тарифа, вы понимаете, что станция там от $4000 и выше покупается, и вы уже начинаете отбивать деньги, зарабатывать. Вот. А это чисто дело такое, чтобы, в общем, не тратить деньги на генератор. Если бы у меня генератор работал бы 7-8 часов или 10, вы представляете, да? 10 литров. Ради того, чтобы эти товарищи могли все время покушать, найти куда снестись, попить водички, чтобы петухи с квочками свои дела делали. И здесь должна быть постоянная вытяжка. У них должен быть свежий кислород и выветриваться. Вы посмотрите, от ихнего пера какая пылюка остается. Тут стою убирать. Это может за сутки вот такое вот здесь как бы образоваться. Поэтому им нужен свежий воздух, чтобы выветривались и, в общем, неприятные запашки, которые эти товарищи, кстати, делают. Вот так вот. Кто-то писал в комментариях, дофига ради них такие жертвы, они же невыгодные. Не скажи, я вон видео снимал ведрами яйца. Раз в 2 дня ведро яиц реально собирается. Как бы, вы сами знаете цены, а это еще и домашнее, все натуральное. Я видео снимал, они мне едят все натуральное, я им даже корм никакой не даю, я им даю исключительно кукуруза, пшеница, ячмень, проса, гречка. Не почищенная, со скорлупой специальной, чтобы там больше было витаминов и так далее. В общем, жируют эти товарищи. То есть за 2 дня спокойно можно 100-150 яичек от них получить. Вот. Поэтому, друзья, подписывайтесь на канал.
У меня много полезной информации. Поставьте этому видео лайк, я очень старался. И подпишитесь на мой телеграм-канал бесплатный, получите абсолютно бесплатный совет от мастеров, которые вам дадут по солнечным станциям во всяким. Ну, доверяйте, но проверяйте. В общем, я ничего у себя в видео не рекламирую, я показываю лишь только то, что я прошел. Делюсь своим опытом. Спасибо за просмотр.